Всем привет! С вами Наша, я играю в котенка, сумасшедшего котенка. Да, сумасшедшего. Он победил у меня медведя, крокодила и какую-то кошку. Забыла. Тигра, точно, тигра. Или пантеру. Не помню, честно. Ай. Сейчас. Так. Наконец-то дошло. Почти. Я хотела просто вам показать игру, и сегодня мы будем сражаться очень сильным для меня босса. Ну, для котов это босс, потому что собака. Мы будем с собакой сражаться. О, стойте! Привет! Мой помощник. Только сначала должен котенок забороть целого, не знаю, змею. Потому что он возле нашего дома. Вы чё? А как же люди? Где раз я человека поборола? И мы уже с моим товарищем сражались. Где ты? Где? Стоп, где? А, вот ты где! Да не-не-не-не-не. Молодец! А! Да ну, что-то я так... Чё сегодня на котенка все нападают? Не понимаю. Так. Ему все равно. Эй, дай пробежать. О-о-о. Да. Ладно, сейчас я хочу уже пойти. Вот то, что вот тут показано, вот эти черепа, это босс. Тут собака, кстати. Я не хочу с собакой бежать. Слишком далеко бежать. А с буйволом тоже не хочется. Давайте я лучше пойду. Давайте я все-таки поведу к крокодилу. Не-не-не. Крокодилу не хочется. Катакомбы, точно. Отлично. Ай, блин. Вот какое уже второе видео, то что я не могу управлять Вы чё? Котенка задавить. Фух, супер котенок. Сейчас встретимся, когда я добегу до половины пути. Ребята, я еще не добежала, но хотела показать вам свинью. Мы сейчас будем с ней сражаться. Здесь это не босс. Это как босс. Кабанятина. А, чё все так по 20 или по 30? У тебя кабан не острый. — 19 раз мы ее будем кушать. Она такая пытается. Вот. Мяу, мяу. Сейчас он тебя шикнет. Буду отдыхать пока что. С буйволом. Я не успела. Чё он по 3? А, фух, я думала, наоборот поднимается. Давай быстрее. Я убила, но... Представляете? Из нее ничего не во. У меня слов нет. Ладно, мы продолжаем бежать. Мы решили подкрепиться по дороге, так что вот. У меня как будто усы большие выросли.
съели паук. Эй, не шипите на меня, вы чё? Но мы еще не дошли. Ребята, мы пришли. Вот, все. Нафига себе защита. Да. Я взяла с собой курицу. Мне интересно, она прогрузится? Есть, она прогрузилась. Я уже вроде бы крокодила здесь убила, самого главного босса. Я его обдурила. Он был лошара. У него просто мозгов не было. Я даже знаю, где этот... Вот тут мы его обдурили. Да. Стоп, я забыла, где босс. Ну, может, не тут? Да, боже мой, реклама. Ставьте лайк, кому она всегда надоедает. Ай-яй. Так. Что делаем? Вот туда поворачиваем. Окей, поняла. Сейчас подойдем к боссу, и я продолжу снимать. Ребята, я убивала босса. Я его помню, что я его убивала. Он опять реагировался. Посмотрите, сколько у него хп. И он наносит 100 этого. Ты хочешь курицу? Курицу забирай. Бежим. Сейчас я покажу, где мы его облоханули. Вот тут. Да. Тут мы его облоханули. Потому что у этого крокодила 0 мозгов. Честно. Вот не могу сказать, только 0. Я беру курицу, чтобы там можно было подкрепляться. Надеюсь, у него опять будет 0 мозгов. Очень надеюсь. Кстати, да. 10 тысяч. А у нас 168. Кстати, пока... Эй. Да, кстати, сейчас прокачаю чуть-чуть. Не. Сейчас прокачаю. Все, я прокачала. Вот тут я его выходила, да. Оставляем курицу. Но я его не смогу, потом она пропадет. Так, котенок, ты чё мне не помогаешь? Вообще оборзевший. Я даже не хочу представлять, сколько. Нет! Все, я курицу, я на тебя так сильно. Где мой помощник? Скажите мне. Не лядь, я сама справлюсь. Сейчас, подождите, я его приманю куда надо. Кажется, с помощником что-то не так. Помощник, что с тобой очнись? Ребята, это сработало. Он застрял. Ой, я так и знала, что у него опять мозгов на донышке. Все, мы его будем убивать так бесконечно. Это тебе за курицу мою, которую... Это за то, что... А это за то, что ты моего помощника в стены гнал. О, подождите. На. Овощи без меня ничего не могут сделать. Даже реклама.
Я боюсь на эту кнопку нажимать. Ребята, почти его добила. Вот, осталось 50. Лузер. Чухали все лузер. 24, ого-го. Мы забороли его. Ура! Левелы. Ой, левелы. А мне кажется, он должен возродиться. Не шипите на меня здесь. Что здесь должен быть крокодил? Ну, мы его уже забороли. Ура! Можно радоваться. Надо радоваться. Не надо напрягаться. Ну ладно. Ребята, сейчас я закончу видео. Бежим. И вот тут будем прощаться. Все, всем пока. С вами была Даша и котенок.